Всем свежие черники на любое время суток. Озвучка Милина Ли. И я хочу рассказать, что я уже поведала в своей жизни. Я уже поведала в своей жизни влюбленность. И от своего лица, и от чужого, как мне предлагали встречаться, я уже поведала, кстати, многое. Но вот то, что я поведала вчера, я такого, мягко говоря, не ожидала. В общем, просто иду со школы, тороплюсь сильно.